Заповедных и древучих страшных муромских лесах всяка нечисть бродит тучи, и в проезжих сеет страх. Воет воем, что твои упокойники, если есть там соловьи, то разбойники. Страшно, а жуть. В заколонных болотах там кикиморы живут, защекочут, да и коты, и на дно волокут, будто пеший, будто конный, за гроба стоят, а уж лешие так по лесу и шастают. Страшно, а жуть. А мужик, купец и воин попадал в дремучий лес. Кто зачем, кто с перепою, а кто с дуру в чащу лез. По причине попадали, без причины ли, только всех их и видали, словно сгинули. Страшно, а жуть. Из Заморского, из лесу, где его всесущий ад, где такие злые бесы чуть друг друга не едят, чтоб творить им совместное зло, потом поделиться приехали опытом. Страшно, а жуть. Соловей разбойник главный им устроил буйный пир. От их был змей трехглавый, слуга его вампир. Пили зелье в черепах, ели пульники, танцевали на гробах богохульники. Страшно, а жуть. Змей Горыныч смыл на древо, ну раскачивать его. Выводи, разбойник, девок, пусть покажут кое-чего. Пусть нам лешие попляшут, попоют, а не то я матерью вашу всех сканаю. Страшно, а жуть. Все взревели, как медведи, натерпелись столько лет. Ведьмы, мали не ведьмы, патриотки, али нет. Налил бельма, ишь ты, клещ, отоварился, да еще на наших женщин позарился. Страшно, а жуть. И соловей-разбойник тоже был не только лыком шит. Он гикнул, свистнул, крикнул: рожа ты, заморский паразит, убирайся, говорит, без бою уматывай, и вампира, говорит, с собою прихватывай. Страшно, а жуть. А вот теперь седые люди помнят прежние дела. Билась нечисть груди в груди, друг друга извела. Прекратилась она век безобразие. Ходит в лес и человек безбоязненно и не страшно ничуть. Бой здесь бас-аккорд. Большим пальцем играете пятый бас. Тремя пальцами играете три нижние струны вверх. Потом четвертый бас и также вверх. После аккорда вот этого, вверх когда играете, левой рукой глушите струны, то есть просто их отпуская. Потом снова зажимаете и дальше играете. Если так сложно, играйте без глушения. Аккорды, схема аккордов, настройка гитары в описании.